Приметы осени просты. Она превращает привычные маршруты в волшебные тропинки. И добавляет знакомые пейзажи капельку чуда. Она убирает с полей урожай. И придает любви спелый, чуть горьковатый привкус. Она заставляет вспоминать о проверенных источниках тепла. Ее одиночество пронзительно. Ее ветры дышат переменами. Ей не подходит простая красота, ее слово — царственность. Но ей знакомы и самые обычные радости. Она точно знает, что холода неизбежны, и учит относиться к ним философски. Она знает, нужно просто жечь костры и быть вместе. Потому что счастье точно зависит не от погоды. Оно внутри нас.